Семья Засеевых из Сунжи живет на руинах. 70-летний отец Варлам, 14-летний сын Алексей и 17-летняя дочь Залина перебиваются подачками от государства в виде мизерной пенсии. Их трагичная история началась со смерти жены Варлама. Вскоре после этого дом сгорел дотла из-за короткого замыкания. Отремонтировать его после пожара у мужчины нет ни денег, ни здоровья, да и помощи ждать неоткуда. Отправил письма, снял, фотографировал, все кругом. Здесь фотографировал, отправил Битаров. И попросил, чтобы мои дела не передавали местной администрации. Потому что ничем не помогают, они не обращают на меня внимания. Пишут только одно и то же: денег нету, денег нету, денег нету. Я не пойму, если денег нету, откуда же двухэтажная дача у них? И особняки пол Сунжи, если бы я не видел их своими глазами. 2 года в жутчайших условиях. В доме нет ни воды, ни отопления. Окна завешаны теплыми покрывалами. Дом буквально дышит на ладан. Поэтому Алеша каждую ночь забирался под стол. Мальчик боялся, что может обвалиться крыша. Отец понимает, что жить в таких условиях опасно, и логично было бы отдать детей на попечение государства. Но Варлам на такой пойти шаг не готов. А моих детей никто не тронет. Я их вырастил, выкормили, а и дальше буду так же за ним смотреть. Ну вот в таких же условиях невозможно детям жить. А с кем бы я остался тогда? Вот вопрос. Ладно, детей забрали, а что меня там одному взять? Вешаться, что ли? Я без них не могу. Без последствий не обошлось. Алеша с пневмонией доставлен в детскую городскую больницу. Он до сих пор находится под присмотром врачей. Когда дом сгорел, я спал возле шифоньера на земле, и так я жил. Жизнь детей в таких условиях должна вызывать как минимум вопросы у органов опеки. Реагировать на эту ситуацию они начали только после того, как истории семьи Засеевых придали огласку в социальных сетях. Неравнодушные люди начали сбор денег. А буквально сегодня стало известно, что в течение 3 месяцев Засеевым построят дом за счет средств из резервного фонда Вячеслава Битарова. Елена Черенкова, Савелий Зангиев, Осетия Ньюс.